как с картинки, дочка будто бы сошла. Ведь теперь две половинки, молодая вы семья. Вы подходите друг другу, даже в чем-то схожесть есть. Нежно держитесь за руки, это делает вам честь. Сохраните вы на годы уважение и мечты, пусть обходят вас невзгоды, споры ради правоты. В вашем доме мир пусть будет, радость пусть всегда живет. Пусть удача не убудет, а любовь пусть не умрет. Мечты. Теперь вы вместе. Вы счастливы и влюблены. И в каждом слове, взгляде, жесте вся нежность и любовь видны. Пускай желания совпадают у вас двоих всегда, во всем. Уют и радость наполняют счастливый ваш семейный дом. Марина и Женя, я от души поздравляю вас с бракосочетанием. Хочу прежде всего пожелать вам крепкого здоровья, любви вам крепкой, чтобы с годами она становилась все сильнее и сильнее. Цените друг друга, уважайте, берегите внимание вам, верности семье. Пусть через порог вашего дома переступает только счастье, радость, смех, удача. Какие-то проблемы, невзгоды и тревоги пускай остаются всегда за вашей дверью. Любите, будьте счастливы.